Ну, еще одну точно зимнюю вещь споем. К авторской песне она не имеет никакого отношения. Ее написал замечательный наш автор Алексей Романов, который уже, сколько лет, наверное, 30, играет в замечательной группе «Воскресенье». Песенка называется «Снежная баба». Я сейчас попробую чуть уйти от микрофона, если будет очень громко, пожалуйста, меня прибирайте, ладно? Ну, конечно, мы об этом